22 июня 1941 года наш город Траворусское одним из первых принял удар на гитлеровской Германии. Траворусская знает цену войны, и цену эту мы заплатили сполна. Она выбита аккуратными буквами на тысячах табличек братских могил. Рава знает, что такое фашизм лучше, чем те, кто нас сегодня называет фашистами. Не надо врать. В нашем городе нет фашистов. И я работала в сорок девятом, когда говорили, как там страшно. Но ну, и русский язык преподавали, и, и украинский, и математику, все. И комсомольские организации. Но ну, организовали. Никого никто не убил. Я мэр города ровно Украина, моя родина отравлуская до села Червонозирка Луганской области. Нам не нужна чужая земля, но свою мы не отдадим. В 41 году наш город продержался против фашистов в неделю. Погибли почти все. Всю свою жизнь я посвятил охране государственной границы. Более двух лет я служил в Афганистане. Плечом к плечу со своими русскими товарищами. Я не могу поверить, что пришло время, что мы будем ждать нападения от России. Я готова. Есть сухари и только чай пить, но я хочу только мира, дружбы и, и благополучия. Никакой войны, никакой войны. Мне уже 89-й год, я готова работать, еще и помогать, и только чтобы не было войны. Это мой пятилетний сын, это моя земля, отступать нам некуда, мы будем стоять до конца. Женщины, матери России, выступите за мир, сохранив жизнь вашим сыновьям, мужьям и отцам. Ведь многое может человек. Единственное, чему он никогда не научится, это возвращать жизнь, потому что она от Бога.